избавиться несложно, как и от двойного подбородка. Научитесь делать специальное упражнение, которое поможет избавить вас от храпа и поможет избавить вас от двойного подбородка. Необходимо достать язык и максимально им прикоснуться к кончику носа или к верхней губе. И при этом начать медленно поднимать голову вверх, не пряча при этом язык. Будет ощущение, будто вот здесь все подтягивается. Если это делать утром и вечером, хотя бы по 10 раз, то такое заболевание, как храп и двойной подбородок, исчезнет. Очень эффективно работает, пожалуйста, советую.